На первое время, когда все, что нам преподавалось, оно в какой-то степени, на мой взгляд, соответствовало Библии, все было в порядке, я ощущал, что все идет так, как должно идти. Через определенное время значит, я ощутил то, что в моей семье начало происходить что-то непонятное для меня. Что именно? Это началось, это мы потеряли общий язык, допустим, в общении со, своей, со своим ребенком. У меня возник вопрос. Если нам излагают истины Божьи, которые говорят, в том числе пятая заповедь, о том, что чти своих родителей, то между детьми и родителями не должно быть никаких противоречий. Дети должны уважать родителей, тем более если дети и родители ходят в одну организацию. Я допускаю, что если, допустим, дети ходили в эту организацию, родители не ходили, могли быть какие-то причины для конфликта. Но с учетом того, что мы все были там, посещали эти лекции, у меня снова -таки возник этот вопрос, что происходит? Мы идем вместе, мы идем в одну сторону, но почему возникают такие конфликтные ситуации? Я подошел ему, это было где-то в начале августа этого года, и задал вопрос. Вы мне объясните, пожалуйста, почему мы идем к Богу, идем как все нормальные люди, допуская различных, скажем, излишеств, как мне на тот момент казалось. Почему у нас портится отношения с дочкой, допустим? Что произошло? Мы ее не трогаем, мы уважаем интересы друг друга. Если возникают какие-то спорные вопросы, мы стараемся коллегиально их решить в семейном нашем кругу. На что мне последовал ответ: сколько твоей дочери лет? Есть, есть ли ей 18? Я говорю, да, есть. Значит, она совершеннолетняя и должна делать то, что она хочет и может. Я говорю, я не против. Совершеннолетний человек имеет право на свое волеизъявление, что делать. Но есть те ценности, которые мы должны соблюдать. И эти ценности, снова-таки вернусь, были заповеданы нам как минимум одной из заповедей Божьих. чти своих родителей. На что мне был дан ответ? Вы сделали то, что вы должны были, и ребенок должен поступать, как он хочет. Я увидел это противоречие с этой заповедью. Не может ребенок нормально вести с родителями так, как он хочет, если родители воспитали его в добре, не относились к нему плохо и так далее. Я говорю, хорошо, что мне делать, вернее спрашиваю у него в данной ситуации. Говорит, ну твой ребенок в частности, он очень замкнут, но он выбрал свой путь, он нашел друзей и товарищей. Я говорю, мы тоже относимся к этим друзьям и товарищам, но отношения портятся. Не трогай ее и не влияй на нее, иначе ее дорога, либо она со мной, либо она будет в психушке. Для меня стало окончательно понятно, что я лично нахожусь не на том пути, который должен быть. Я сразу же вспомнил его слова, которые он не один раз повторял нам на лекциях. Судите по делам их, если вы слышите, как они говорят, если они говорят правильно, как написано в Библии, Слушайте и исполняйте. Но если они поступают не так, как написано в Библии, не делайте, не идите за ними.